Растапливая дровяную печь для дома, многие сталкиваются с несколькими проблемами. Самое главное из них – это поддымление печи в помещении. Ну или дрова могут заниматься не с первого раза. В сегодняшнем видео мы расскажем, как правильно растопить печь. Но для начала напомню, что для эффективного горения требуются дрова с влажностью не более 20%. Давайте проверим дрова, которыми мы сегодня собираемся топить. Для этого используется специальный прибор, который называется влагомер. Металлический щуп вставляется в спил дерева, и мы видим, что показатели влажности наших дров в норме. Приступаем. Укладку дров начинаем с самых крупных поленьев. Кладем их на дно топки, так, чтобы между дровами сохранялся зазор воздуха. Выше кладем поленья помельче, следующим уровнем еще помельче. И закладываем дрова так, чтобы расстояние от стекла было максимально большим, для того, чтобы не было напряжения высокой температуры для стекла и оно не коптилось. Сверху укладываем мелкие дрова или щепу. Делаем вот такой вот домик. И мы готовы к розжигу. Обратите внимание, дрова не должны занимать более половины объема пространства топки. Дальше проверяем подачу воздуха на горение. Все заслонки должны быть открыты. Шибер также в положении открыто. И приступаем к розжигу. Мы не используем ни бумагу, ни журналы. Это все забивает дымоход. Используем вот такую вот газовую горелку. Включаем газ, начинаем разжигать. Такой способ розжига помогает пробить воздушную пробку, которая находится в дымоходе, тем самым создавая необходимое разрежение для устойчивой тяги. При растопке первые 2-3 минутки мы рекомендуем оставлять небольшой зазор дверцы, полностью не закрывая ее, чтобы дать огню разгореться. Видите, сразу более интенсивно загорелось пламя. Ну а регулировать количество воздуха, поставляемого в топку, мы рекомендуем после того, как печь уже достаточно прогрелась. Это где-то 15-20 минут.